Кожного із нас напевно в дитинстві батьки запитували, ким ти хочеш бути, коли станеш дорослим. Дитина, яка мало що розуміє в дорослому житті, на думку батьків, не може серйозно відповісти на це питання, тому вигадує різні смішні та неочікувані речі. Але насправді 80% людей все ж дотримуються свого дитячого слова і стають успішними акторами, космонавтами, міліціонерами, лікарями. Саме так сталося і з героєм сьогоднішньої програми Знамениті земляки, талановитим, веселим, непередбачуваним актором Черкаського музично-драматичного театру Олесом Павлютіним. В дитинстві Олесь обрав для себе кумира, геніального радянського кінорежисера, без фільмів якого до сьогодення не проходить жоден новий рік. Іронія судьби, да? uh -huh. так? Ілі з легким паром. Я пам'ятаю, що я рібенком заливався просто. ну, как бы от смеха. Там была, стояла в комнате такая прабабушкина кровать большая, такая, деревенского плана, с кучей перин, с большой, с большой горой подушек, знаете, как в деревнях большая, потом поменьше, потом поменьше, и там вверху совсем маленький. Вот, вот сидел маленький, я там не помню, там три года, может быть, или еще меньше. И заливаюсь над этим Лукашиным, который пьяный там кувыркается, она его не поливает. И тогда и, и была вот эта передача кинопанорама, которую он вел, и всегда была внизу подпись: кинорежиссер Эльдар Рязанов. Я это настолько четко мне врезал, врезалось в памяти, как-то в мое сознание детское, что всякий раз, когда меня спрашивали, а, а, а кем ты вот хочешь, мечтаешь быть, я всегда говорил, кинорежиссером. Но так случилось, что не кинорежиссером, но все-таки режиссуру нашел, опять-таки. Вообще про, про актерскую профессию я даже не думал, потому что я был уверен, что это какие-то боги. Это вот небожители и это, ну, об, то есть люди с исключительными вообще талантами, данными, там внешностью. Об этом речи не стояла, но меня как-то все время очень тянуло. И в школе в драматических всяких представлениях я участвовал, потом в подростковые годы в студии в театральной очень активно меня как-то так затягивало, засасывало. А потом в определенный момент, да, вот такое было мощное достаточно студийное движение в Киеве, я в нем как-то варился, и в определенный момент я так чувствую, что о. Оказывается, вот, вот это я умею, да, из актерской специальности, вот это умею, вот это могу, вот этого еще не умею, но уже понял, как это делается. И когда речь пошла о том, что я вот уже никак не отверчусь да, от театра, что надо это профессионально осваивать, я уже понял, что не, не надо уже актерскому мастерству учиться, уже все, надо уже выше постигать режиссуру. И вот так, так и случилось, пошел на, режиссерский, на режиссерскую специальность. В театральний інститут. Навчаючись у театральному, Олесь прагне поїхати з Києва у провінційне містечко та потрапити на роботу до гарного театру, але в яке саме місто їхати, не знав. Саме тому пішов за парадою і зовсім випадково потрапив до Черкаського обласного музично-драматичного театру. Іменно mm, що случилось, саме случай. Э, Пощасливілася мені встретиться, якраз вот, в той момент, коли в моїй голові вже созрело, що треба їхати. в театр куда-то вот из Киева, да, вот я понял, что вот надо вот так, так сделать такой шаг. Я пришел прямо вот по этому вопросу посоветоваться со своим художественным руководителем Ростиславом Григорьевичем Коломийцем, кстати, в переводах которого недавно вышли три выдающиеся произведения мирового репертуара на украинский язык. Гамлет, Пергюнд и Фауст на украинский язык. То есть все знают, что есть перевод Андруховича, да, Гамлета, но вот есть еще Слава Коломийца, да, и он тоже очень театральный, потому что режиссерский перевод. Вот, так вот я прихожу к нему в кабинет, и я только открываю рот, чтобы об этом говорить, не, вернее, я только вот заканчиваю фразу, что вот я принял такое решение, и посоветуйте, куда мне, Поехать вот в какой из центров областных, где есть замечательные театры, открывается дверь и в нее входит Владимир Алексеевич Осипов, который в это же время по -по тоже консультировался у моего вот художественного руководителя моего курса. Ну и все, судьба решилась. А почему, ну вот, многие актеры хотят, наоборот, из маленьких городов переехать в Киев? Да. А вы как-то вот получается наоборот. Почему? Так? Это еще сложнее объяснить, чем чем да, чем кибернетику и все. Ну, наверное, как-то. Ну, то есть ин, интуитивно ты же понимаешь э, как-то, ну, предчувствуешь да, свою судьбу, да и свое как-то место, да. Вот у меня уже 10 лет абсолютно никаких э, нет. Почти <laughs> никаких сомнений, что я на своем месте. Ну, то есть вот глобально на, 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 90, на 95%, то, да, наверное, на все 100, но ну, просто не всегда себе доверяешь. Я абсолютно точно уверен, что вот здесь я должен быть и здесь работать. З кожним роком театр змінюється, реагує на новітні технології, на нових акторів, режисерів та керівників та радує глядачів своєю новизною, сучасністю та креативом. У епізодичних ролях серіалів та рекламі ви можете пізнати Олеся Павлютіна, який побачив світ кіно не з екрану телевізора, а зсередини. Але все-таки вважає, що саме на театральній сцені можна сказати набагато більше та передати глядачеві всю повноту емоцій, саме поки є ці емоції, буде існувати театр. Сейчас как бы, очень сильно меняется театр. Мне казалось, что вот в какие-то юношеские годы, да, у нас какой-то был там максимализм, мы вот занимались театром парадокса, и пьесы тогда писались тоже в таком же ключе. И нам казалось, что вот так надо играть, да. Тогда там. Виктюк, да, Гремел, да, тогда э, ну тоже вот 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 были совсем молодыми там Богомазов, которые вот ставили все вот как-то вот интересно с каким-то с, с каким-то для для тогда считавшимся классическим и академическим театром какими-то сюрпризами, вывертами, да, гэгами, какими-то подходами совсем другими. И а сейчас вот как-то еще все круче заворачивается, да, вот еще как-то все еще новее, да, и ну это же, это же абсолютно, абсолютно естественно, Потому что так сильно меняется уклад нас, наш жизни нашей с, с каждым годом, буквально все больше и больше в интернете людей, все больше и больше, то есть телефон мобильный это уже как бы вообще вопросом не стоит, да. И тут самое главное помнить, что он сейчас включен или он сейчас выключен. Он может сейчас имеет право прозвонить или не имеет права прозвонить, да? И ну как бы не говоря уже об загрязнении окружающей среде, о, о пробках там это обо всем иначе, и на театр на это не может не реагировать вообще глобально. Да? Абсолютно другие средства выразительности. Совсем по-другому общается зритель. Тут бы вот хорошо бы хорошо бы вот хорошо чувствовать, какой он сегодня, да, вот как вот сегодня, когда собрались зрители, вот для меня это где-то самое главное, да? вот ощущение здесь и сейчас. Я думаю, это, это же ощущение будет крайне важное через Какое-то время спустя. Потому что это для театра это то искусство, которое происходит вот сейчас и здесь. И оно либо происходит, либо. Ну да, ну, ну да, молодцы. Да. Вот такая вот реакция: либо <гас> обалдеть! Хочу еще. Да, вот. И вот там, где хочу еще, вот это театр настоящий. Телевізори, інтернет та новітні технології крок за кроком замінюють багато цікавих та захоплюючих речей, про які суспільство починає забувати. Та на думку Олеся Павлютіна, все ж є люди, які цінують мистецтво та виділяють кілька годин у своєму буденному житті на відвідування вистав. І це підбадьорює та надає сил. Можна все робити так, щоб, щоб актори і от всі, хто працює в театрі, щоб вони займалися тим, що їх дійсно дуже, дуже сильно інтересує. тем, что они очень-очень сильно озабочены. Я думаю, что это один из таких важных путей, когда люди чувствуют живую жилку какую-то, да, что не просто вот пришли как-то ну, вот развлечься, посмеяться, забыть и уйти, да, а что-то что, вот, что такое, о чем казалось думаешь только ты и, и никто больше не думает. Тут приходишь и видишь, что это уже поставлено. Вот я думаю, что такие вещи больше всего на людей воспринимают, ну, производят впечатление. Ну, конечно, есть еще большие постановки с оркестром, кучей света и кучей костюмов, от которых никуда никто не уйдет. Да? И чем больше костюмов и больше переодеваний, тем лучше. Да? И чем больше кардебалет, тем тоже лучше. Ну, вот есть такие полюса. Мы как бы очень рады, что есть такие спектакли, на которые, за полмесяца или за месяц раскуплены билеты. Правда, это спектакли, которые идут в режиме камерной сцены, там где там 120-150 uh -huh. мест, да. Но вот сам факт, это очень обнадеживает. Причем это одни из самых таких крутых и жестких спектаклей, неразвлекательных абсолютно. И, и это, это очень-очень как-то ободряет. Не грай в тому театрі, де працюєш режисером. Кажуть, це нічим добрим не закінчується. Але Олесь Павлютін ламає стереотипи і робить все навпаки. Та головне, що він про це ані трохи не жалкує. Олесь поділився з нами своїми режисерськими мріями та сподіваннями. Є цілий ряд літератури, є ряд драматургії, яка очень, очень, мені лічно занімає. Но очень трудно найти как бы, момент, очень трудно найти обстоятельства, в которых она может сложиться. Да? Потому что э, ну, для меня это такие не, не, не самые очевидные драматурги, там, которые, которых там, принято ставить, допустим, может быть, не Чехов, может быть, не Шекспир, да? но что-то что очень, что мне нравится. Да? Э, есть Мальер, да. Но опять же, если не, не там, Тартюф. Или там не Плутнис Скапена, а вот, например, Мизантроп. Да, или есть очень хорошая литература, которую хотелось бы сделать адекватно на сцене. Очень хорошая, Например, там Селлинджер, Таниси Уильямс я очень люблю. Но это режиссерские, как бы Амбиции, да. Амбиции, да, да, да. Режиссерские, да, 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 а да, в основном. Ну, я думаю, что у меня в основном такие режиссерские уже. А актерские это если приглашают. То я говорю, да, приятно и, и, и соглашаюсь, иду. Хотя, может быть, может быть, надо было бы когда-то остановиться, и это часто, ну, как, как у режиссера может быть проблемой стать, и все говорят: если ты режиссер, не играй в том театре, где ставишь. Я очень неправильно поступаю в этом плане. Ну, ну так вот иначе не могу. Іграю в собственном театрі. Наостанок хочемо побажати Олесеві творчої наснаги, натхнення, креативних ідей, нових ролей та геніальних режисерських постановок. Отак всі по місцях приготувались. Почали. Раз-матри два, раз-патри раз, два, три, і знову! два, точно легче к вам, справа Раз, два, три, и раз, два, три, и раз, два, три, и раз. А если волю на вас, ты в цей час, и нехай на вашу честь за успеваку вес. Чтобы весь яскравый зал разом с нами заспевал.